Ребята, всем привет! Сегодняшнее видео будет, скажем так, не про диагностику автомобилей, не про ремонт проводки, будет, скажем так, это моя машина, я единственный ее владелец, и у меня началась такая проблема, ну как началась, она началась с холодами. Начал у меня поскрипывать какой-то ролик на натяжном, на приводном ремне. Скорее всего, это тот, который натяжной ролик, потому что в этих машинах есть такая проблема. Кто меняет подшипники, кто их просто смазывает, кто меняет в сборе весь механизм, но механизм весь в сборе очень дорогой. И как бы есть пока вариант просто глянуть хотя бы на подшипники, что там, как, и может просто их смазать, набить туда смазки, и на этом дело все закончится. Так что вот пока у меня, скажем так, есть свободное время, хочу заняться своей машиной, проверить ролики, потому что вот когда похолодало, особенно когда машина ночь постоит в гараже, и тем более такая немножко сырая погода, он очень сильно скрипит. Ну, минуты через там 4-5 все налаживается и работает как ничего не было, никаких нареканий нету. Пробег у машины 65 тысяч. Да, сейчас вот покажу. Даже 64 672 километра. Машина покупалась с салона. На ней ничего еще не делалось, кроме замены свечей, масла. Ничего еще. Колодки даже не менял, как вроде у людей там на 30 тысячах меняют. Я вообще туда не лазил. Ходовую, так с ямы посмотрел, все хорошо. Единственное, что было сделано, это на 15 тысяч установлено ГБО. И вот уже с 15 тысяч, говоря, 45 тысяч я уже проехал на газу. Никаких нареканий нету, машинка живая, катализатор тут еще родной стоит. Но машина прошитая, прошивка Евро 4. Думаю, наверное, скорее всего, хочу посмотреть, выкрутить лямбду, посмотреть, в каком состоянии катализатор. Если он начал уже осыпаться, придется его выбивать, вваривать туда пламя-гаситель и прошивать, наверное, на Евро 2. Или же попробовать поставить обманку. Но скорее всего, что я ее просто прошью. А вторая лямбда будет у меня как запасная. Так что сейчас покажу, как этот ролик снимается. В принципе, я посмотрел инструкцию, там вообще ничего сложного. Он отводится, снимается ремень, немножко придется только отодвинуть в сторону генератор, и все, и ролик тот откручивается. Сейчас открываем капот и смотрим, что. Так, капот открыт, вот у нас один ремень. Вот он идет, он крутит у нас генератор, шкив кондиционер, помпу и гидроусилитель. И здесь у нас есть вот это вот паразитный ролик верхний. И чуть ниже под гидроусилителем у нас вот, скажите, это у нас натяжной ролик со всем механизмом. Или правильно, да? Да, правильно. Это у нас паразитный, а тут у нас натяжной. В общем, если ремень вы менять не собираетесь, то на этом ремне просто надо сделать меточку, стрелочку нарисовать, как он будет крутиться, в какую сторону. Ремень у меня еще в очень даже хорошем, не знаю, видно. Он не полопанный, не потресканный, нигде ничего. Сейчас мы его снимем. Говорят, еще можно ручейки там почистить, и оно как бы тоже помогает. Не знаю, посмотрим. Сниму, уже посмотрю. Сейчас делаем стрелочку. Натяжитель у нас отпускается вроде бы как там ключом на 14. Немножко его отжать, и все, ремень снимается. Но для этого надо сначала отпустить верхний болт генератора и нижний болт генератора, чтобы немножко подать генератор. И все. И вроде бы никаких проблем. В общем, приступаем. Не знаю, как с съемкой получится. Сейчас попробую как-то примастерить камеру, чтобы было видно. И уже, думаю, наглядно на видео все это будет показано. Так, открутила верхний болт генератора. И внизу он здесь вот под ремнем. Его видно головкой на 14, а верхний на 12. Видим, да? Генератор у нас немножечко... Сейчас я покажу. Он так. Его видим, да? Он немножко, да? Вперед. Короче, он подался вперед, просто здесь, можно его отжать, зачем. А теперь мы берем, сейчас покажу,
Вот там ролик, вот его видно. Так что вот попытаюсь показать. Вот там вот тот нижний. Ну, в общем, под гидроусилителем. Туда накидываем ключ на 14 и просто жмем его к лобовому стеклу, и все. И в принципе ремень свободно снимаем с генератора, и все будет держаться. Так что сейчас снимать неудобно будет. Так уже отожму, сниму, покажу. Так, ремень я достал, вообще ничего сложного. Вот, теперь могу показать, да, вот как ездит генератор. Просто ремень. Вот туда, в принципе, у меня рука залезла, ключ на 14 давите до упора и из генератора снимаете, и все. Вот ремень, в принципе, вот в таком состоянии. Не потресканный, ничего. И теперь, когда у вас все снято, проверяете те же ролики. Но, что я заметил, не знаю, слышно будет, есть такой еле заметный писк на ролике генератора. Помпу кручу, тихо. Муфту кондиционера тоже тихо. Сейчас попробую ролик. Тоже тихо, паразитный. Не натяжной тихо, но это меня, конечно, расстраивает. Значит, все-таки это свистит не натяжной, а генератора. Что-то не хочется мне генератор снимать, чтобы его проверить. Но не знаю, возможно, придется и снять генератор. Может, там просто надо внутри все продуть, промыть, почистить, разобрать его, собрать назад. Но не знаю, посмотрим. Не хочется мне лезть в генератор, ну совсем никак. Ладно, в общем, ребята, раз уже я это все снял, все эти ремень, то сейчас помою все-таки ремень, ручейки. Тут все повыдуваю компрессором, тоже эти ручейки. Ну и все-таки буду снимать ролик раз. Для этого я все начал, затеял, чтобы я уже знал, что с роликом у меня все в порядке. Так что, ну, тут тоже вот долазим ключом и откручиваем прижимной болт. Там на натяжном механизме там очень длинный болт, люди пишут, и долго надо крутить. Так что, ну, приступаем, берем ключ какой-то на 14. Да, на 14 и просто откручиваем, да, и все. Так, ребята, когда вы сняли ремень, не забудьте перед тем, как его снимать, посмотреть, как он стоял, чтобы его назад правильно поставить. Теперь, когда у нас ремень снят, генератор тоже у нас, видим, да, свободно ходит. Вот, что делаем дальше? Берем либо же ключ накидной на 14, в моем случае вот такая вот трещотка, по-моему, на 3/8. Головка на 14, как раз она здесь становится, потому что на одну вторую она не подходит, большая, и откручиваем паразитный ролик. Все. Пошел. И дальше просто откручиваем. Натяжной этот механизм лучше снять. Тут я не подлезу, я подлезу, но не могу сделать усилия, чтобы его снять. Придется сейчас, наверное, снизу, с ямы попробуем. Так, все, снизу там все намного проще. Снял, да, длинный блок. Слушаем, как шумит ролик. И ролик у нас не шумит. Вот это все раскрутить. Здесь у нас, по-моему, левая резьба, откручиваться будет по часовой стрелке. Так что снимаем, моем, все чистим и уже поедем дальше.
Ну что, ролик у нас в тисках, зажали его и пробуем по часовой стрелке крутить. О, все, пошло. Все-таки, да, тут, как и говорили, левая резьба. Так. Вот наш подшипник. Видно ли тут маркировку? Сейчас попробую назвать. 6203. Подшипник еще с ГМБ фирма, GMB, Корея написано. Это у нас, берем теперь паразитный, смотрим, что там. На паразитном ролике такая же точно маркировка. Я думаю, можно даже его не выпрессовывать, а просто снять вот этот вот резиновый сальничек, скажем так, и туда просто набить смазки, вымыть все, вычистить, набить смазки и посмотрим, как оно заработает. И возможно даже придется снять еще генератор, но это я пока подумаю, это под вопросом. Так, вот снял обойму, вот видим сами у нас шарики, а здесь типа смазка, но она уже такая не такая, как смазка с грязью, ну в общем не такая, как она должна быть. В общем, сейчас это все моем, здесь какая-то уплотнительная это стоит, обоймочка. В общем, моем, в принципе люфта нет. Подшипник нормально себя чувствует, и выбивать я его не буду, а если вам надо заменить, то просто, как говорят люди, берете головку подходящего диаметра и стучите, можно нагреть, и все, и выбивается на раз-два. Так что смотрим, что у нас с этим сальничком, что здесь. Здесь видим, да, то же самое. Такая же точно смазка, она уже, видим, как болото. Не похоже, она вроде мажется, но лучше мы ее заменим. Помажем хотя бы графитки туда набить, или же можно для шрусов, у меня есть смазка для шрусов, набьем туда ее. Так что так, ребята. Такие вот дела. Снимаем этот сальничек. Оп. А здесь, смотрите, смотрим, да? Сколько было грязи. Так что это тоже. Моем, чистим и собираем все назад. Так, все, ролики я смазал, помыл. Уже поставил эти сальнички. Смазку использовал вот такой вот для шрус 4. Все вымыл. Сейчас еще осталось вымыть сам вот этот механизм. Помою, продую, чищу. Разбирать я его не буду, думаю, потому что вроде бы тут втулка, так смотрю, не разбитая. Вот людей там втулку разбивает. Скорее всего, у меня все-таки скрипит ролик на генераторе, подшипник там. Возможно, еще сегодня, если будет желание, сниму генератор и уже может там помыть, почистить все внутри, смазать подшипники, и все, и будет еще ходить и ходить. Так что теперь моем все и в обратной последовательности сначала ставим с ямы натяжной вот этот механизм вместе с роликом, ставим паразитным, заводим ремень, выставляем как правильно и уже натягиваем. Покажу, как это у меня будет получаться. Так, все-таки я решил снять и генератор. Для этого отключаем клеммы, снимаем минусовую клемму, отключаем с кондиционера одну клемму, с генератора, который идет на реле зарядки,
и с фазовращателя, с клапаном, и клемму плюсовые откручиваю от генератора. Один болт у нас уже тут снят, верхний, получается нижний откручиваем, и по идее должен генератор спокойно выйти сюда. Сейчас будем пробовать. Как видите, генератор уже снят, ничего сложного нету, как я говорю, нижний болт вытащили, немножко его покачивая, тянем вверх на себя, если что, можно ему помочь монтировочкой, и в принципе все. Так, вот наш генератор фирмы, какая у нас тут фирма? Valio. Генератор, я еще говорю, ни разу не снимался, ничего с ним даже не делать. И что бросается в глаза? Вот этот щеточный узел. Видим, да, нету одного болтика на 10, гаечки на 10 нет. Я туда точно не лазал, машина с салона. Ну и такое бывает. Забыли поставить на заводе, ничего. В общем, что я хочу, сейчас снимаем щеточный узел. Смотрим, что там, и потом уже вот по кругу болтики. Вот, раз, два, три, четыре. И снимаем уже сам генератор, разбираем и смотрим, что же там будет. Так, снялась, да, все-таки ошибся, здесь на двух болтах она держится, это просто типа как направляющая. Держит вот шпилька, держит диодный мост. Вот у нас щеточный узел, или регулятор напряжения, как его называют. Вот там вот внутри щетки, в принципе еще щетки есть у нас. Это все помоется. Я попробовал, щетки нормально ходят, не заедают. Здесь видим, да, немножко уже есть износ на токосъемных кольцах. И что я заметил? Когда снял щеточный узел, писк, который был такой еле-еле слышен, когда крутишь против часовой стрелки, он пропал. Так что, думаю, есть смысл это все разобрать, снять. Тогда попробуем сейчас открутить болт, который держит у нас шкив. Не болт, а гайку там на 24. Вот эти вот откручиваем и попробуем снять его. И там уже посмотрим, что у нас там с подшипниками. Так, ребята, в общем, разобрал я генератор, немного помучился с этим шкивом, но там, в принципе, ничего такого сложного. Берется вот такая вот битка на Т50, как нажимаем, ее вставляем через вот такую вот трещотку. Потом сюда что? Вот так вот одевается головка на 24, потому что болт на 24. И головку, ну, ключ мы сюда никак не вставим, никакой вороток. Я просто брал попку, подводил так, чтобы уперлась в тиски, и попкой раз, и в принципе гайка откусилась, все нормально. В общем, что сразу было замечено, после того, как я помыл токосъемные кольца, начал крутить, начала сюда, видно, попала грязь, там через резиночку. Там, через эту резиночку попала грязь, и подшипник начал шуметь. Если взять, скажем так, передний подшипник, то он, взять вот этот, который в передней крышке, слышно, да? Все хорошо, все тихо. Сейчас можем даже крутнуть. Уч. Вот это бьем. Все, тишина. А вот этот подшипник задний, он сильно шумел. Я его только что продул компрессором, снял пыльник, продул компрессором. А то прям такой скрегот был. В общем, сейчас я тут все вымываю, набиваю смазки и собираю все обратно. У подшипника есть, ну, небольшой люфтик, но уже есть. Немножко сейчас еще подточу, теперь стало удобнее токосъемные кольца, потому что верхняя выработка больше, нижняя там практически нет. Сейчас это все нулевочкой пройдусь и собираем, думаю, ставим все назад. Я помыл щеточный узел, все там попродувал. Щеточки хорошо ходят, без этого сейчас их тоже так аккуратно нулевочкой пройдусь, и все. И все можем собирать, и все моем.
Помоем обмотки, видим, здесь немножко пыль есть. Ничего страшного, ну помоем, градуем. Так, ребята, ну собрал я уже генератор, сборку не стал показывать, там ничего сложного. В общем, закрутил я шкив, снял вот это ж подшипник, да, я показывал, он шумел. И я просто взял, вот, да где мой там съемник, уже где-то его заныкал. Короче, съемником просто вот этой с двумя ножками зацепил его, снял. И все. В принципе, снялся налегке, набил туда смазки, все. Шум пропал, подшипник хорошо ходит, запрессовал его назад, там головкой забил, все собрал, продул, промыл. Теперь нету никаких посторонних шумов, так что теперь смело можно приступать к сборке. Ставим сначала генератор, крепим его, а потом ставим натяжной ролик, паразитный ролик, и заводим уже ремень, и потом будем натягивать. Так, все уже собрано. Правда, немного помудохался, пока натянул ремень. Неудобно самому, опора мешает. И что тут изощряться, ну надо будет 2 человека. Так проще. То одной рукой закинуть ремень на генератор. Ну скажем так, минут 20 я помудохался. Ну накинул, все нормально. В общем что, сейчас пробный запуск, пробуем. Завожу и посмотрим. Будут ли какие-то посторонние скрипы, как раз ремень там станет на свое место, и уже посмотрим. Все, машинка работает, пока нет никаких посторонних звуков, все хорошо. Но у меня это все проявлялось тогда, когда машина ночь после. В общем, что, на этой ноте будем прощаться. Выгоню машину, пусть она уже все-таки не в гараже, а ночь переночует, и уже завтра заведу с утра и посмотрим, какой будет результат. Но я думаю, должно быть здесь все отлично. Так что всем спасибо. Ставьте ваши лайки, дизлайки, комментируйте. Всем пока. До новых встреч.